Такая вот сегодня водичка у нас. Народу море. Здесь. Вода вообще прозрачная. Сегодня, в принципе, было хорошо. А погодка вообще суперская просто. Смотрите, какая водичка прозрачная. А вот и солнышко наше. Сегодня вообще погода суперская. Вот такое сегодня морешко. Вода вообще супер. Прям, я не знаю. Так, чуть-чуть прохладненькая. Прям купаешься аж на одно наслаждение. Только не вот так.